Белинтея держава, слава. Брады и роды, блюстители мира, струны баянов греметь не пристанут. Славу золотому столу Белинтея. Великий царь! Счастливых Белинтеев! Живи вовек! От радостного утра, от подданных твоих и от меня привет тебе. В твоем обширном царстве, покуда все благополучно. Правда? Правда. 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 Благополучие. Велико слово. Не вижу я его давно в народе. 15 лет не вижу. Наше лето короткое. Вот тот в году короче становится, а весны холодней, туманные, сырые, точно осень печальная. 15 лет, мне кажется, ярило на наш призыв, когда, встречая солнце, великий день ярилен, мы напрасно тьмотысячной толпой к нему взываем. И песнями его величия славен. Сердит на нас ярило. И есть за что. В сердцах людей заметил я остуду немалую. Горячности любовной не вижу я давно у Белинтея. Исчезло в них служение красоте. А видятся совсем другие страсти. Тщеславие, к чужим нарядам зависть и прочее. А жены, нельзя сказать, что потеряли вовсе горячую привязанность к мужьям. А все ж таки супружеская верность утратила немного, так сказать, незыблемость свою и несомненность. Короче, друг, сердечная остуда, повсюдная, сердца холодели. И вот тебе разгадка наших бедствий и холода, застужу наших чувств. И сердится на нас ярило солнце, и стужи мстит. Понятно? Понимаю, великий царь. Но горько садится, не вижу средств. А средства быть должны. Великий царь, издай указ, чтоб жены были верны, мужья нежней на их красу глядели, ребята все, чтоб были поголовно в невест своих безумно влюблены, а девушки задумчивы и томны, ну, словом, как хотят, а только были любовны. Весьма нехитрый способ. А пользы-то дождемся? Никакой. Бессонница томимый. Продумал я всю ночь до утра вплоть. И вот на чем остановился. Завтра в заповедном лесу к рассвету дня сойдутся Белинтеи. И пусть тогда сольются в единый клич, привет навстречу солнцу. Угодней нет, Ерилия, жертв.